мутненько было. Такая еще запрыжная, ничего тут не изменилось. А ну вот завели свои курчевые, завели еще. А осталось три дни, да? Ну да. Боевая позиция просто так отдать под карту. Это не сачка, без права ну с ноября месяца как бы особых обстрелов не было. Стрелковое оружие, артиллерия, минометы как бы сейчас не работают. Летом вот, да, вроде как ДРГ выходило на нас, как бы бой приняли, отбили, Ну кто конкретно был тяжело сказать. Ну ДРГ, но ну, и в Африке ДРГ. Тут пропуск, вообще пропуск нужен как воздух, потому что ну, много людей возвращаем, людям надо. У кого-то квартира, у кого-то родственники, отец умер еще что-то. Ну ситуация очень много разных, ну много слез, а реально на этой местности проехать возможности негде. Ну, люди, конечно, начали воспринимать более естественно, потому что, как бы, когда заехали, тут и местных жителей было очень мало. Передвижение тут было вообще очень слабенькое. Сейчас люди, конечно, начали оживать, уже не боятся стрельбы меньше. То есть, как бы, ну, жизнь продолжается. Два пешехода 4 — это единственная серая зона, не подконтрольная ни нам, ни сепаратистам. Слева от меня 400 метров. За этой посадкой уже позиции э, сепаратистов. Каждую ночь, каждый вечер и днем часто бывает, как сейчас вы стали свидетелями, они перестреливаются друг с другом. Тут позиции держат, э, всевел... насколько у меня есть информация, в Савалыке, Виску, Донске. Так называемые казаки. С кем они воюют, непонятно. Первомайск, город, туда 5 километров. В Первомайске, опять же, по развединформации, находятся российские подразделения. И, насколько я понимаю, именно из-за этого этот город является закрытым. Никого из местных туда не пропускают. Сюда время от времени прилетают шальные пули, но максимум это с пулемета и со снайперской винтовки работают. Тяжелого вооружения, слава богу, уже месяца четыре по нам не применяли. Меня зовут Евгений, я из Донбасса, приехал защищать свою Украину, свою родину, потому что Донбасс это Украина, была, есть и будет. Приехал сюда, вырвался из оккупированной территории для того, чтобы защищать свою родину, защищать свою семью, защищать весь украинский народ, потому что, зная там, что пришли к власти бандиты и сепаратисты и российские армии проживал я под Донецком город Макеевка сам бывший шахтер приехал воевать добровольцем хотел летом выехать еще но так получилось что под Еленовкой меня высадили и выкуп требовали с матери так как выкуп они это они меня отпустили и сказали что еще раз попадешься то я будет. Ну вот получилось мне приехать весной, так как ждал пропуск, такой Приехал в Одесскую область к другу. Друг у меня тоже служит украинской армии. И вот так попал в военкомате, и призвали. Пришел в пограничники, потому что был набор. Пришел добровольцем. Все. И вот с лета я в зоне АТО нахожусь. Вообще война страшная, будучи там еще дома ты увидел преступления сепаратистов, русских наемников, как они относятся ужасно к местному населению, насилуют и убивают детей, женщин, грабежи, приходят в магазины, отбирают продукты, ничего не расплачиваете. в общем, ведут себя как настоящая банда разбойников. Если надо, посвящу всю свою жизнь для освобождения своей страны. Донбасс это, как я еще раз говорил, была есть и будет Украина.